И еще раз добрый вечер всем. Вы на канале Зоя об Анапе. Иду смотреть салют, опаздываю. Ждала, пока загрузится предыдущее видео. Вот пробегала снова мимо елки, увидела тут мишек. До этого мы с вами видели танцующих на площади тигра и мишку тоже, но он был в шляпе. Ну красота же, а! Настроение праздничное, и я вам хочу сказать, что настроение новогоднее. И еще ко всему прочему нас и поздравили с Новым годом. О, качели светятся, точно, я угадала тогда, когда снимала их в самый первый раз. Красиво же, классно, были недовольны, не знаю. Люди продолжают тут гулеванить, ну классно, классная атмосфера. Бегу на салют. Кстати, мое видео из Инстаграма про песковиков попало сегодня в кубанские новости. Мне написали, что видели на канале ОТР в выпуске кубанском. И написали еще, что в передаче «Факты 24». Друзья, если кто видел, пришлите ссылку в комментарии, пожалуйста, маякните, я тоже посмотрю. Искать было некогда, а посмотреть охота. Тоже узнали люди по голосу, порадовались за меня, и это очень приятно. Да, мне сегодня в Инстаграм в личку написала журналистка «Комсомольская правда» Кубань. Она спросила разрешение, но я думала, что они просто в блоге разместят. А оказывается, это был нужен мой сюжет для новостей. Хайпанула немножко, в общем, друзья. Еще меня, знаете, рассмешили так вечерние комментарии сегодня. Я не знаю, скорее всего, человек их уже удалил, причем это вроде как мой коллега сегодня в Анапе канал. Не знаю, как люди смотрят и слушают видео, но под дневным видео он написал, что... Подождите, это надо процитировать. Сейчас, подождите. А около администрации устанавливали вышку, покрашенную под... Главное, что под... Да, буква Т в предлоге, оказывается, у нас бывает. Дерево. А ваша Зоя все проспала. Учитывая, что в этом как раз видео на 26-й минуте, и о чем я ему написала, есть эта вышка, и я ее снимала ранее, и неделю назад. Наверное, вы первые от меня, от первой узнали, что там копают и ставят вышку. Помните, а что это они там делают? Вот. И потом показывала, сегодня вот ее устанавливали. Но главное же написать, друзья, я рада, что сейчас у меня уже такие комментарии вызывают только смех. Раньше я, может быть, огорчалась. Смотрите, как красиво. Что где-то кто-то меня недопонял. У меня снова немножко стабилизатор я неправильно настроила, но я уже не хочу его дергать, так что извините, если что, немножко набережная с вами будет под наклоном. Да я знаю, сейчас я его начну выключать, дергать телефон, и салют бабахнет, я все пропущу. Так что пусть лучше будет немножко косо, но все вовремя покажу. И этот же человек написал, неужели не убрали бутылку водки? Хотя в видео в самом начале я тоже говорю о том, что это был... Ну, шутка была, друзья. Есть у нас в Инстаграм вот такой любитель пошутить. Кстати, это его видео гуляло. Ну, и тут кто-то из блогеров заливал, как якобы какой-то танк с граблями приезжал китайский чистить пляжи от Тины, и там заглох и загорелся. Это тоже был фейк, и это тоже было его видео. Вот любит человек монтировать такие видео. Мне нравится. Я за такой юмор. Я, не знаю, в общем, кому интересно, я дам его аккаунт в Инстаграм, подписывайтесь, смотрите. Также у него еще есть про пляжи и QR-коды видео. И классное видео, суперское, он смонтировал, уже без юмора, про взятие крепости. Так, в 3D все сделано. Ну вот про турецкие ворота, то есть как раз к сегодняшней дате.
Вот так вот, коротко поделилась с вами. Так что коллеги разные бывают, вот что я вам скажу. Еще мне приятно, что меня даже в толпе на площади сегодня узнали и передали вам привет в Хабаровск, Москву. Вот, сказали, смотрят, и я обрадовалась. Ну что, я успела, и у меня даже есть, не знаю, у меня часы показывают, что у меня показывают часы 22:00, а телефон на 2 минуты меньше. Кому верить, я не знаю. О, 21:00, простите, конечно. 22 уже тут никого не будет, наверное. Новый год, Новый год, Новый год. Много людей. И, кстати, с Новым годом, да, нас поздравили тоже. О, поехали, все. Умолкаем. Поздравляю с праздником всех нас и вас, друзья. Ура, товарищи! С Новым годом! И с Днем города тоже. О, привет, привет.
какой длинный салют. Все, сейчас. Все. Ну, классный салют. Длинный, красивый. А? Да, слушай, подгадал. Да, так праздник объявили 2 дня назад только. Я такой, да. Так что, короче, все праздники сразу. Ну что, пробежимся еще немного. Ну, хороший салют, зачет. Греется собачка, замерзла. И испугалась тоже, наверное. Что, салют? А вы можете на канал прийти посмотреть. YouTube. Зоя Абанапи называется. Найдете? Хорошо, там все это. Ну, будет. Залью или сегодня вечером, или завтра утром. Будет там лицо ваше. Мое нет. Ну, вы по названию найдете его, канал. Новый год, Новый год, Новый год. Да, друзья, с Новым годом нас тоже поздравили. И вот пока мне непонятно, стоит ли насторожиться, почему все-таки сегодня день города. Не совместили ли они, а потом, знаете, типа, хватит с вас. Да нет, шутка, конечно. Но Дед Морозы на Горького отплясывали, мы с вами видели. Так, я хочу сфотографировать, но, наверное, мне лучше прийти будет другой день, потому что сегодня тут много людей. И вот, чтобы постить вам потом вечерние фотки. Нет, тут очередь. Не буду я тогда ждать. Да, приду завтра. Сегодня людей много. Ну, пробежимся по набережной. И пойду я тогда до дома, до хаты. Сегодня много вам чего показала. Ух, там на ракушке музон звучал. Но я не могла вам показать, потому что на ютубе не пропустила. Единственное, что, может быть, в виде короткого видео выложу, минутного, вертикального. Ну, там и отплясывал. О, что тут происходит? Что такое? Тут А что это тут? Глубоко копают. А что они тут могли выкопать, не знаю. Очень странно. Очень странно и даже подозрительно, наверное, я бы сказала. Что они там? Ну а что они там могли такое выкапывать? Интересненько. Так вот, возвращаясь к ракушке, ну там музыка бомбила. Я подошла со стороны площади и нечаянно встала сначала около колонок. И вот от подпрыгивания от этого, как это называется, басы или просто так гремит. У меня, по-моему, органы внутри перемешались. Первые несколько секунд было именно такое ощущение, что во мне просто подпрыгивает все, но раз оно подпрыгивает, почему бы ему и не перемешаться. Надеюсь, что это не так. Хорошо, все будет хорошо. И сердючка там пела. Ну нет, конечно, это была не настоящая сердючка, а песня, я имею в виду. Хали-гали, паратрупер, нам с тобой было супер. И эта песня там была. Вот эта надписью, которая напоминает, кстати, да, вот пишут, зачем так сделали, что со стороны, не хочется произнести это слово, мор, кажется. Е как-то плохо видно, ну не знаю, вот дизайнеры как-то букву Е, может быть, немножко не продумали. Ну, как? Кстати, по поводу надписи «море» тоже пошли споры, которая в море, которую мы сегодня увидели с вами в море, уже... Нет, вот с этой стороны нормально видно, в принципе. Сейчас пофоткаю тут. Ну вот,
были вопросы такие, ну, мне кажется, что я немножко согласна. Я еще не уверена, конечно, зачем писать море и ставить такую там капслоком, и ставить эту табличку в море. Вроде и так понятно, что море. Может быть, логичнее было написать Анапа и поставить море, чтобы человек, когда показывал снимки там знакомым и друзьям, сразу было видно, откуда привезена эта фотка. А то, что это море, а не речка, да и так, в принципе, логично, понятно, ясно, ясненько, понятненько. Ну, не знаю, вы как думаете. Ну, все, в принципе, нет, дальше я не пойду уже, я пойду домой. А что там красиво такое? Ну это светятся фудкорты. Фудкорты, ну на фудкорты светящиеся можно в любой момент посмотреть. Так, здесь бы не свалиться. Все, пойдем сейчас по Ленина и квартиры от застройщика. Этот дом, кстати, строится. Я вообще говорила уже. Он, да, горел. В начале 2000-х прекратили стройку. Потом он стоял, фиг знает сколько лет. Но потом снова начали его делать. Работы там идут. Со стороны, может быть, не видно, но там знакомый мужа работает разнорабочим. И, то есть, они достраивают его. Вот это здание, по-моему, продается. Или что там написано. Где-то тут табличка была, мне кажется, или продаем. Это такая, знаете, тоже еще историческая часть. Ой, а кто это там с черным лицом, мамочки? Это так отсвечивает от куртки. Показалось, что в черной большой маске. Анапский суд. Судья Хохлова наша, не совсем она наша, конечно, убежала. Ну, об этом я завтра. Я думаю, вы слышали об этом нашумевшем деле. Но о ней я вам расскажу завтра. Кто любит мои сплетни, тот послушает. Ух ты, как красиво. Сейчас сфоткаю. Там светится еще. Ой, меня пропускают вроде как. Ой, там все светится. Ну не круть ли? Моя белая моя. Две недели до Нового года. 2 недели. А что это значит? А это значит, что скоро каникулы. Вот эта мысль греет больше всего. Хотя, если честно, ну, дети выросли. Ух ты, это красиво. Дети подросли, и, ну, старший это на 2-м курсе универа уже. Младшая в 8 классе, и уроки нет. Я не проверяю уже несколько лет. Вроде казалось бы, ну все равно. Дети ждут каникул, и я, значит, вместе с ними. А вообще школа это да. Ну, младшая как-то мне изначально была такая самостоятельная в плане этого. Все сама с 1 класса. Так иногда проверить, помочь, там, где что-то совсем непонятно. Нам надо еще к Делычу будет с вами сходить, посмотреть, там тоже красиво светится, но уже не сегодня. А вообще школа, конечно, я знаю, для многих родителей это тема, для многих родителей это тема наболевшая, знаете, больная мозоль. Так, у меня еще тоже.
Ну все, друзья, на этом мы с вами вот тут, подождите же, еще елочка должна была загореться. Сейчас я вам ее покажу. Ну, а все остальное уже завтра. Надо на высокий сходить завтра. Может быть, там еще что-то поставили. Видите, как быстро сейчас, шустро работают. Да, светится, смотрите. Какая красивая. Олени, да, были в прошлом году, но их в этом году олени перескакали в район администрации, поближе к Тихой гавани, так скажем. Ну, были тут вокруг елки олени, очень красиво смотрелись они вокруг елочки, но, видите, в этом году нет. Зато появились около администрации они на главном фонтане, хотя их там не было в прошлом году, там только вот медведь-белочка. Надпись поставили: ура, товарищи! Новый год, Новый год. Вот, кстати, очень она была популярна в прошлом году. Ну, вот обещают на снег, как только выпадет. Я вам ее сфоткаю. Не, можно и без снега, но подождем. И сравним с прошлогодним, 2021 в снегу. Ох, как красиво. Ну, красиво же. Все, друзья, всем спасибо за внимание. Всех с праздником. С каким? Ну, День города в Анапе. Ну, и с Новым годом нас уже поздравили тоже. Светится сквер Гудовича. Пройдемся завтра там. Все, я немножко подмерзаю. Вы были на канале Зоя об Анапе. Кто найдет, кто видел эти новости, маякните, пожалуйста, в комментариях. Всем онлайн привет из праздничной Анапы и до новых встреч.